Сергей Николаевич Князев працював на відповідальних посадах в Киевской области и последнее место работы первый заместитель Донецкой, Донецкого управления милиции. Работал в сложной ситуации, законодался наилучшим образом. И когда мы берем философию общей перезагрузки системы власти в Закарпатье, то мы советовались и с Геннадием Геннадьевичем, и с президентом, и с премьером, и пришли к пониманию, что Сергей Николаевич здесь будет органичен и сможет с вами работать, тем более, что коллектив у вас достаточно мощный, серьезный, хороший. И за это я благодарен Сергею Алексеевичу Шарановичу, который переходит на работу в центральный аппарат, на первого заместителя управления криминального уголовного розыска, то есть в новой полиции, в криминальную полицию, когда это будет. И таким чином я уважаю, что вы сможете сработать. Сергей Николаевич, витаю вас. И я хочу и требую, чтобы вы работали плотной одной командой. Другого не дано. Кто не примет эту философию, служить не будет. Мы дали вам полковника, боевого, который вместе с вами на Востоке был. И вы сможете с ним выстроить. Сергей Алексеевич согласен, что большинство офицеров нормальные, адекватные, великолепные офицеры. У нас есть три месяца. Через три месяца у вас будет полная переаттестация и переход. От милиции в полицию. Я думаю, что вас это тоже беспокоит. Вы не знаете, как это будет. Я отдельно хочу вам на этом остановиться. Но главный смысл, то, о чем сказал Геннадий Геннадьевич, служить и защищать. Я знаю, что за 2000 гривен зарплаты милиционера сложно держать баланс. Я вчера э, разговаривал с Аброськиным, начальником управления Донецкой. Э, ребята задержали... Машину с 8 миллионами гривен, которую пытались вывести в Донецк. Ребята с Ровенской области и ваши там Донецкие Волновых. тогда, волновахи. Я понимаю, что милиционер, зарабатывающий 2000 гривен, вдруг задерживает машину, в которой 8 миллионов гривен налички. И я понимаю, когда вокруг снуют дельцы, и, и, и к вам не просто, но это выбор. Это ваша ответственность. И теперь ситуация полиция-милиция не та, что вы поменяли название или форму поменяете. Мы говорим, будет принципиально изменено и материальное содержание и отношение к новому полицейскому. И ответственность на вас будет другая.